Добрий день, шановні телеглядачі. 14 липня Україна відзначає День Рибалки. Більше 30 років поспіль я цей день відмічав на осколі разом з друзями, разом з сім'єю. Ми з'їжджалися туди з усіх куточків України, ловили рибу, спілкувалися з природою, проводили ось такі дні Нептуна, які я вам пропоную подивитися. Жили щасливим життям, про яке можна тільки пригадати і подивитися усі архівні відео. Здравствуйте, дорогі гості. Я цар Ніптун. глубин морських Красносхольського моря. Услышал вас зов і вирішив приплыть посмотреть, як ви тут живете. Не вижу. Вижу. Вы все загорелись. На дне есть на дне. Очень хорошо. Рыбки плавают. Это дочь моя, золотая рыбка. А, мы думали, золотой поймал рыбку. Хорошо. от вам. Я вижу, вы тут хорошо отдохнули, подзагорели все, веселые. И решил, значит, вас поздравить. Ну, с днем Нептуна. Да, хорошо, батюшка А мы тебя ждали, батюшка, проходи. И креслица подготовили. Спасибо. Страшники, вы сзади, пожалуйста, встаньте. Так что усаживаться в Да, усаживайся. И чтобы батюшке было не жарко. Мать, продобрейте сюда. Чтоб батюшке было не жарко, обмахивайте веничка. Дочь моя рядом, Чтоб не жарко было, все. Поддойте Ой, жарко здесь у вас. На дне морском прохладней. Куды прохладней. Батюшка Нептун, мы тебя так ждали сейчас. И не только мы. Сегодня у нас в гостях и заморские гости. В частности, у нас сегодня к нам пришел Садко, торговый гость, давайте прийти! А ну, посмотрим! Эх, полным волна коробушка! о торговый гость, Батюшка, В моем озере такого нету! Ха-ха-ха! дары преподнести тебе! Спасибо, Садко, спасибо! Меха заморские! Меха заморские! Вина заморские! Крепленые! Молодежная мазь с гарантией лет на 30. Чтоб шерсть не облазила. Да. Чешуя. Ну так. И заморская игра шахматы. Это чтоб ты нам хорошую ну, а погоду Рыбку на крючок пригнал нам побольше. Пусть. Рыбку ну, вы нашу нет... обижаете. Вижу, я со дна вижу, как вы ее там шморгаете. Вижу. Батюшка Нептун, что-то давно мы не видим дочерей твоих прекрасных и красивых дочерей русалок. Походите вот покричи их, чтобы они к тебе тоже приплыли. Рудоченьки, а ну, русалочки, Берись. ко мне, покажитесь народу. <певать> там, там, та да, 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 ти, да, да, там. Молодцы, мои дочки, молодцы, показали вы как... Садитесь к бабу, к батюшке, давно вы его не, не видели, в на морских порастеряли, отца родного давно не проведывали. Ну, батюшка Нептун, у нас на празднике не только эти гости, у нас тут еще и другие. На колени, все на колени, прости нас, мы не знаем, что у вас тут праздник, прости нас, не умытых, не обтесанных, не воспитанных, разреши искупить вину нашу, чем мы вам что-нибудь сделаем. Песню можно споем? Спойте. Частушки. Ставьте ушки на макушке, слушайте внимательно, пропоем мы вам частушки, очень замечательно. замечательно. Rashidɛn yi mi kala lɔ̀sí.

Да, Можно им на празднике остаться, Можно Можете присутствовать бать? на нашем празднике. Слава Богу. Ну, спасибо, спасение ваше. Присаживайтесь. Пожалуйста. Батюшка Нептун, вот тут нечистой силы, вон, показались вдали. Разреши уже им тоже поприсаживаться. кто со мной? Внутри моей водиться. Да кто с таким будет водиться? Везде мои подружки, пьянки всякие, лягушки. Жизнь моя жестянка, да ну его болото. Я, как поганка. А мне летать охота. А мне летать, а мне летать, а мне летать. Ой, ой, моя ж ты писочка, сыночек ты мой. Попадируй. Садись, дорогой, садись, вот тут посидим, посмотрим концерт. Да. Дорогие друзья, теперь у нас слово царю Нептуну. Все вы сказали, что хотели, а теперь давайте батюшке Нептуну слово предоставим. Ты, Нептун, давай вставай. Царский указ-наказ. Я, Нептун Азерович, сегодня, 28 дня июля года 1994, повелеваю по моему царскому повелению всех гостей, присутствующих на нашем празднике, искупать в водах нашего Оскола. Стража! Всех гостей. Я больной!

Печать, Антошка, печать. Антошка печать, быстро печать, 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 давай, Антошка. Всем, всем сам печать, всем всем печать, Дивлюся ці історичні кадри зі сльозами на очах. Пройшло 30 років, і ніхто не думав, що якісь нелюди розбомблять Оскільське і Каховське водосховище, захочуть знищити український народ, тому що він такий. Україна понад усе, ми переможемо.